Главный тренер баскетбольного клуба Днепр Денис Журавлев, капитан команды Станислав Тимофеенко. Станислав, пожалуйста, пару слов о прошедшей игре. Ну, наверное, в первую очередь поздравлю всех с началом чемпионата. Хорошо, что получилось сделать, ну, что он объединенный. Тут все-таки мы с прошлого года очень хотели сыграть с химиком. Вот у нас такая возможность выпала. Готовились, ну, не знаю, я считаю, два фактора. Первый – это подбор, который мы проиграли. И, конечно, у нас ужасный процент трехочковых. Защита 66 очков это, ну, это хорошо. Но ну, с 50 очками, забитыми ну, то есть, игру трудно очень выиграть. То есть, нам нужно работать, ну как бы быть более уверенным в нападении и работать на своем щите, на подборе. Ну в воскресенье надо реабилитироваться. Есть вопросы? Спасибо. Павлович, пожалуйста. Хорошая физическая игра. У нас давно не было такого соперника, который бы так с нами играл физически, у которого есть большие игроки, которые постоянно давят нас под щитом, под кольцом в трехсекундной зоне. Это забирает очень много силы игроков. И, к сожалению, то, что мы упирали сегодня у себя в трехсекундной зоне, нам не дало раскрыться полностью в нападении. Защита... В принципе, на, на довольно приличном уровне. Я не помню, кому химик в этом сезоне забивал 66 очков. Но, но защита у нас забрала очень много сил, и мы потеряли нападение. При том, что можно сказать, защита не была идеальной. Что случилось с подбором? Почти все дальние снимали игроки соперника Опять и через же, раз. Вернусь к тому, что большие игроки э, химика, которых нам, у нас просто нет э, таких тел, которые могут их остановить. То есть они как бульдозер прутся под кольцо, остановить их некому. Да мы акцентировали на это внимание, да мы над этим работали, но. Э, мы можем делать это только в пятером. Если у нас хотя бы один игрок не участвует в борьбе за отскок, не, не отсекает своего игрока, то у нас сразу проблемы. У нас таких игроков было зачастую 2-3. Поэтому мы про подбор и проигрывали. Вопрос. Все-таки у нас задняя вот линия более сильная. Мы сегодня бросали очень С чем вот это связано? Вроде же играли, снегдавая. но... Но... Но опять я говорю, что защита забрала очень много сил, именно физический сил. Там, где нужно было толкаться, где нужно было защищаться с большими игроками. В нападении, естественно, ноги затекли, руки затекли, потеряли, потеряли уверенность в бросках. И да, может быть, где-то в три четверти, три четверти мы свои броски мазали. То, что касается четвертой четверти, мы уже пошли в банк и бросали практически с любых ситуаций для того, чтобы хотя бы что-то что-то отыграть в счете. К сожалению, такого не произошло. В четвертой четверти было очень много бросков, которые они не игровые. И, в принципе, мы их, если бы была ровная игра, мы бы их не делали. Спасибо.